Привет всем! Сегодня видео про котика Вилли, о том, как он проводит время в Вене. И начну я не с котика Вилли, начну я с нашей Пушеньки, с кошки Пуши, которая нас покинула навсегда. Вот это кадры последние, которые я снял с ней. Я обещал, если помните, сделать фильм под названием «Где ночует кошка Пуша». Вот это соседи, это соседний дом. Там на участке есть под красивым деревом домик такой из брезента. Сейчас мы его увидим. И там живут две белые кошки. Хозяйка живет в Фелькирхене, а кошкам она поставила обогреватель, они тут под этим деревом в этом домике живут зимой. И кошка Пуша ходила к ним, они были друзья, Вилли ходил, и Пушенька часто у них ночевала, оставалась у них в компании. И так получилось, вот эти кадры, это последние, которые я снял с кошкой Пушей. Я благодарен всем, кто выразил слова сочувствия. Я обязательно сделаю большой веселый фильм про кошку Пушу. Благо материала огромное количество, она вела очень активную жизнь, очень интересную. Она прожила счастливую кошачью жизнь. Но так получилось, что жизнь ее оказалась не очень долгой. Но фильм я сделаю позже, пока просто не могу. Итак, мы решили уехать в Вену. Котик Вилли постоянно ходил туда, искал ее. Нам самим было вообще мучительно там на каждом шагу все это видеть. И мы решили отправиться в Вену и провести там какое-то время. Взяли котика Вилли, погрузили в машину и поехали. Надо сказать, если вы смотрели фильм, на канале недавно был фильм «Биография котика Вилли», то вы знаете, что детство котика прошло именно в Вене. Мы его взяли совсем маленьким, но ему было несколько месяцев. И вот примерно 2 года, первые 2 года из своей жизни он провел в Вене. У нас там квартира. И последний раз он был там, наверное, 3 года назад. Мы около года после того, как переехали на озеро, возили его туда-обратно. Котик путешествовал на поезде, путешествовал в машине. И последние 3 года он уже постоянно жил на озере и не ездил в Вену. И вот мы его привезли, и вот он сидит, озирается, оглядывается. Но, в общем-то, он очень быстро, буквально за 2 дня, все вспомнил, что он делал, где он там сидел, где он что нюхал, куда он ходил. Ну, вот это он на кухне первым делом озирается, смотрит, что и где. В биографии котика Вилли там есть моменты, где он фотографии, где он пьет воду, вот там, где он, в общем-то, вся его жизнь такая в венской квартире. И сейчас он все это быстро вспомнил, и на удивление ему тут в Вене оказалось хорошо. Он стал, в общем-то, вести такой достаточно насыщенный образ жизни, хотя, конечно, это не так, как в Каринтии на озере, не так, как в доме, где есть еще и участок и другие развлечения, но в квартире, на удивление, он чувствует себя совсем неплохо. И вот мы смотрим, как он помещение за помещением будет осматривать, вспоминать и строить какой-то свой жизненный график. Котик Вилли у нас, он вообще существо крайне организованное, и у него есть четкий распорядок, то есть он знает, что ему положено, он знает, что он делает утром, что он делает в обед, когда он спит, когда он гуляет, когда он играет. То есть он сейчас в Вене, подумав пару дней, стал налаживать вот этот свой график жизни. И в этом он очень хорошо преуспел. Следующее видео про котика будет как раз про то, как он играет.
Вот что интересно, в доме на озере он так не играл. Ну, у него были другие развлечения, там и мыши, и, в общем-то, и с другими друзьями он играл. А здесь он стал играть, как когда-то в детстве, с веревочками, и мы все это увидим. Вот он в спальне, тоже сидит, смотрит в домике, что тут можно делать, интересно ли ему это помещение, но это помещение ему не очень интересно. Он сюда будет заходить крайне редко. У него наибольший интерес вызвала кухня, ну это само собой, и комната, другая спальня, которую мы еще увидим, где он спит по ночам и до обеда. А так, квартира достаточно большая, то есть котику есть где развернуться, есть где погулять, где побегать, поэтому он постепенно все здесь осваивает. И мы тоже. Мы давно не жили постоянно в венской квартире, мы приезжали, если куда-то летим, если какое-то мероприятие, если у меня турнир покерный, если какой-то концерт сходить, если приезжали там знакомые, то мы бывали в Вене вот наездами такими. А сейчас мы решили, в общем-то, провести в Вене значительную часть зимы. Мы еще не решили, поедем ли мы куда-нибудь в январе-феврале, но вот эта картина, это такая фотография, сделанная в рамке, очень красиво все оформлено, это из Лас-Вегаса. В Лас-Вегасе есть галерея, в этой галерее я это купил, и потом они прислали это в Австрию. Это зал, то есть большой зал, котик Вилли тут некоторое время проводил. Сейчас мы увидим, что он тут придумал. Да, вот этот стол, и там есть такие боковые ниши для газет, я не знаю их назначения. Ну вот котик Вилли там тоже играет в домик. Вот. Хвост свешивается, все, полежал, некоторое время полежал, понял, нет, скучно. Все, пошел дальше. А когда он был маленьким, он здесь, в вот этих столах тоже лежал. То есть он методично вспомнил абсолютно все, где, что, когда, как он делал. И какие развлечения у него были. В общем-то, еще раз повторю, на удивление, он вполне доволен. И у нас это нам облегчило, честно говоря, задачу. Итак, квартира достаточно большая, поэтому вот это котик Вилли пришел в мой кабинет. Он ходит, обнюхивает, осматривает. Телевизор, это у него какая-то подушечка, которая уже 100 лет, которая когда-то, наверное, приятно пахла. Он с ней играл. Сейчас он осматривается. Вот. То есть у меня в кабинете тоже были фотографии, как он и на руки мне ложился, чтобы я не мог печатать там на компьютере, не отвлекался от него. И как он, что он только не делал. На диване есть фотографии из кабинета. Ух ты! Вспомнил детство. Котик вспомнил детство. Ненадолго, на секунду. Но потом игр будет все больше и больше. Следующий ролик, вот посмотрите, какие номера, оказывается, способен вытворять котик Вилли, когда он в хорошем настроении. Но мы столкнулись с одной проблемой. Вот, смотрите. Вот это котик Вилли. Ему тут меньше года, он совсем маленький. И вот мы ему тогда купили вот эту горку. Вот он тоже, вот здесь ему уже, наверное, года 1,5. Он лежит, там такая лежанка. Там сверху площадка, где можно сидеть. Там есть домик. Такой кошачья горка. Вот видите, он там вполне помещается, он там лежит. Такой, все, еще худой. Еще такой. Вот так он ходил. Вот это был такой котик Вилли. Но с течением времени вот эта горка становилась все старше и старше, а котик все тяжелее и тяжелее. И вот смотрите, как несчастное существо ютится. Во-первых, вот эта лежанка, вот эта корзиночка, я ее развернул, просто она висела. Сейчас вот эти 13 килограмм в ней, естественно, он бы все это свалил на пол и сам бы упал. Я поэтому ее развернул, подставил палку
под другой конец, там все это привинтил, укрепил. Она ему явно не по размеру. Котик лежит и весь торчит как бы наружу. Самую верхнюю площадку я убрал вообще, свинтил, потому что было страшно, когда он на нее забирался. Это все, вся конструкция шаталась так, что это было опасно. И в домике он тоже толком не помещается. То есть у него торчат лапы, торчит хвост. И, соответственно, котик Вилли, вот так мучаясь, поставил нам ультиматум, что папа, мама, делайте, что хотите, но обеспечьте мне, пожалуйста, новую горку. Или доведите эту до ума. Вот он лежит, при этом он там абсолютно свободно двигается. Вот. Чем доводит нас до такого сердцебиения, потому что периодически эта конструкция начинает колыхаться. Вот так он лежит, но ему настолько это нравится, что он нигде больше спать не хочет. Вот это его место, я говорю, я тут буду спать. Так что давайте придумайте что-нибудь, но чтобы у меня была новая горка. Вот такой вот у нас ультиматум. Вот я сейчас вам покажу, я стал исследовать, что можно из этой конструкции сделать. А из этой конструкции трудно что-то сделать. Да, есть отдельно продаются вот эти корзинки, можно побольше найти. Можно попытаться ее как-то закрепить. А с домиком ничего не сделать. Домик больше найти нереально. Вот. И мы стали смотреть каталоги, стали изучать вопрос, какие домики продаются, какие они бывают, и бывают ли для вот таких котиков, которые по 13 килограмм. Но оказалось, что все это очень непросто. Под понятием котик обычно что-то в 2 раза меньше и в 2 раза легче подразумевается, а не вот этот наш монстр. Но решать-то вопрос надо было, да, котенька? Вот. При этом вот эта его любимая корзинка, в которой он сейчас лежит, она уже прохудилась. И там снизу видна шерсть котика Вилли. И я снизу пальцем его по животику могу погладить. Вот сейчас я вам это покажу, во что превратилась вот эта его корзинка. Лапочку свесил. Вот, смотрите. То есть снизу в 2 местах там дырки. Вот уже протерлась. В одном месте уже вообще черная, там та, что левее, видно. Вторая тоже протрется. Вот эти веревки, все палки, это чтобы это все не развалилось. Снизу домик, который маленький. Короче, полная трагедия. Так что нам нашлось занятие подыскать котику новое спальное место. Мы для начала решили совершить обход по магазинам. Вот мы зашли в Фреснап, посмотрели на собачку, которая вот это бесплатный для таких, называется заправка для собак и кошек. Вот, куда бесплатно насыпают вот эти сухой корм. И вот эта собачка явно такая хорошо упитанная, но не побрезговала. Поела все горошки, попила воды. И подошел хозяин, взял ее, повел. То, что мы в этом Фреснапе увидели, нас не удовлетворило никак. То есть там все было маленькое. И мы поехали на окраину города, в большой торговый центр. Там вот такой большой супермаркет для домашних животных. Для кошек и собак. И там мы что-то смогли найти. Вот сейчас мы посмотрим, что они там предлагают. Это такой уже снег в Вене. Он то выпадает, то стаивает. Как-то там. Вот, есть набор каких-то более-менее по размеру подходящих конструкций. Мы нашли одну конструкцию, которая, казалось бы, всем хороша. И с небольшой доработкой, то есть там можно будет, я сделаю небольшую модернизацию, что-то подобрать. Но, к сожалению, в наличии не было, мы заказали, и вот сейчас ждем, на следующей неделе должны привезти. И тогда будем заниматься оборудованием для котика Вилли. Вот видите, он играет.
по традиции он играет с веревочками, то есть вот какой-то бантик даже ему завязать, он с бантиком играть не будет. А вот если держать за бантик и концом веревки перед носом него повертеть, вот он начинает вот так играть. А какие-то покупные вот такие вещи, в следующем видео вы увидите, я его пытаюсь разыграть вот такой покупной игрушкой на веревке с таким бомбоном. И как он абсолютно игнорирует вот это дело. А вот обычная веревочка ему самое то, что надо. Вот такие дела. Мы очень рады, что котик, в общем-то, доволен. Мы тоже как-то отвлеклись. И проведем в Вене, наверное, встретим Новый год, встретим Рождество. А там видно будет. Может, куда-то и поедем. На этом я хотел бы подвести итог, пожелать вам всего самого наилучшего. Еще раз спасибо всем, кто написал слова сочувствия. И подпишитесь на канал, тот, кто тут первый раз. Кликните колокольчик, чтобы получать напоминания. И успехов вам!